Это все, что осталось. Не домыто, потому что оно въелось уже. Там все чистенько стало. Довольно чисто. Что было, что стало. И тряпочку, пожалуйста. Можно? Тряпочку, которую вытереть. Тряпочку? Ага. Какая маленькая будет? Без разницы. Главное, чтобы вытереть можно было. Да, это маленькая хватит. Сейчас я это... Половая, типа того.